И всем привет, ребята! Сегодня я с моими подписчиками попали на какую-то странную вышку в лесу. Поздоровайтесь! Привет, баллонные котлетки, сосиски, хот-доги. Так, наша цель позвонить по телефончику. Проверить ради Откуда в этой вышке такой старый компьютер, не знаете? Я его принес сюда. Мне что-то это не нравится. И Да, за ребята. что-то видок какой-то страшный, ладно. Да, не страшно. Все, давай, до свидания. Подписчик, ты куда пошел? Зайди, блин, там опасно. Что-то мне этот звук не нравится. Ребята, подписчики, мне что-то этот звук вообще нафиг не нравится. Сообщений нет. Я бякнулся. У вас фонарики есть? Я обесрякнулся. Фонарики есть? Есть. Значит, не какать. Понятно. Пистолет, по-моему, платный. Будьте начеку. Будьте начеку. Если что, мы за попу покусаем. Там все нормально, вроде чрезвычайно сообщение. Несколько дней несколько человек пропали. Если вы видите что-то необычное, немедленно сообщите об этом. Постарайтесь остаться внутри, если это возможно. Я уверен, что это ничего. Новые туристы там просто потерялись. Но на всякий случай закрой окна. Чё? Окна? Я не понимаю, что... Ой, зачем мне оружие? Мне не нужно. Ой-ой. Мне страшно. Генератор нуждается в перегрузке. Следуйте по пути к Powerbox. И где путь? Я пошел. Ребята, я там какие-то красные глаза вижу сам внизу вышки. Ну как побежим? Сидите в вышке. Я генераторы пойду перезапустить. Ребята, будьте в вышке. Вы нафиг... Да вы нафига... Я чуть не обосрался. Нам нечего уже терять. Тут монстр какой-то был. Советую валить. Мне надо генератор. Посветите кто-нибудь. Я вроде перезапустил. Все, быстро бежим в башню, там свет появился. Погоди, я закончу. Да, вернитесь в башню. Побеги за мной! Быстро! Чек за радио. Бежим. Так, ты первый. Давай, ты следующая. Я следующий. Давайте. Аккуратнее! Аккуратно! Тихо. Заходи! Тихо. Все, мы на месте. Давай, чертова коробка, работай. Мне страшно, я честно ложу штаны. Я в шкаф нельзя прятать. На полку тоже. Это беда. Даже не беда, беда. Ты что там на крыше делаешь? Что надо? Да чего надо? Да нету тут инструментов. И что ты шепчешься? Во-первых, отправляюсь на нижний этаж. Там тут всех обнюхать. Ребята, где Помыстляги. Нам вниз. Вон я вижу метку, я пошел. Там генератор какой-то. Тут паркур. All you need to do is hold the lever down until the button turns green. Once it does, you need to get out of there, fast. The boards you are standing on aren't designed to hold weight for more than a short period of time. Он нас не слышит.
Если что, я ему фонариком это, настучу-то. Ребята, я возвращаюсь. Так, вы там все в вышке. Дверь открывай. Дверь откройте. Залетаем. Ночь вторая. Да, это была первая ночь еще. Дверь закрываем. Не закрывай. Нет, закрываем. Да, не закрывается. Надо надо окна заблокировать. Блокируйте окна. Да, отойдите, надо двери. Все, нам жопарик полный. Проверьте радио. Ты радио пока проверь. Там был монстр в окне. Я сам видел. У нас дверь открыта. Ну все. Да за кровать прячься. Проверка каналов. Давай. Так, сообщение подобрано. Вы запираете двери в башне Рентера. Все, мамка. Запираем двери нафиг. Чё? Мышки? Надо их собирать. Ребята, их надо собирать. Мышек. Не, ну то, что за нами какой-то черт следит, да вообще не понять. Дверь я закрыть не могу. Он на крыше. Нам ГГ. Я радио проверяю. Он на крыше, нам ГГ. Как ты это понял? Либо он смотался, либо я не знаю. Так, сидим пока на башне. Да, скоро придет Help me. There's someone Тунтик. trying to get into my tent. Все. Кому? Так, кто пойдет на улицу? Я не пойду. Ребята, а там далеко шагать. Пошли. Да, все вместе идем. Подписчица в АФК, пошли. Я побежал. Короче, вы как хотите, а я пошел. Ну все, дверь закрыта. В смысле? Я ее закрыл. Я в кемпинг пошел. Посмотри, чтоб тебя там никто не догонял. Ага, мне главное, чтобы у меня перед лицом никто не вылез. Это будет полная фиаско, братан. Не фиаско, а Аляска. Так, This is a trap. Run. все, я валю. Что? Это что, был сон? Мы должны быть где-то место, я полностью согласен. Что-то свет как-то странно лег. Мне это не Я нравится. нажал на кнопку рядом с вот этим, и мы телепортировались. Давайте собирайте коробки. Это общий. Еще упаковочка. Где еще как? Быстро! Заколачивайте.
А мы, это, скорее всего, финальная ночь, походу. А дверь-то мы... Все, мы в безопасности, походу. Проверить радио. Ладно, я пошел проверять. Одно срочное сообщение. Some sort of creature is Ой, это heading существо towards the направляется в Ranger башню. Tower. У вас 30 You have секунд, 30 чтобы seconds уйти to либо either leave or спрятаться. hide. Остаемся. Остаемся. Ребята, остаемся или уходим? А что второй скажет подписчик? Я остаюсь. Отойди. Сиди ты тихо. Не двигайся вообще. Я убираюсь. Я понял. Сейчас, походу, что-то будет. Ребята! Здравствуйте! Это что нафиг только что было? Поздравляю, мы прошли игру. Ну что ж, если Так вы что прошли вырубаем игру, камеру и давайте ребята, до свидания. всем спасибо за просмотр. Мы скоро, наверное, будем снимать уже вторую часть, второй чаптер. Ну а так, всем спасибо за просмотр.